Привет, Диван.ру! Меня зовут Алена Матисова, я дизайнер интерьеров. Возможно, вы со мной уже знакомы по моим предыдущим рум-турам. Если нет, то обязательно посмотрите. Сегодня мы находимся на моем новом реализованном объекте в ЖК Нау на Набережной. Эту квартиру я делала для взрослого мужчины, который будет проживать здесь один. Это однокомнатная квартира. Здесь был достаточно стандартный план от застройщика, но мы сделали перепланировку, которая больше подходила моему заказчику. Требованием заказчика было сделать изолированную закрытую спальню с гардеробной и кухню-гостиную. Стиль квартиры совмещает в себе несколько тенденций, но изначально заказчик просил сделать спокойный интерьер в бежево-коричневых тонах с натуральными оттенками. Особенностью этого интерьера является каминная зона, которую изначально просил предусмотреть мой заказчик. Интерьер получился базовый, спокойный и очень уютный, но мы его разбавили яркими интерьерными деталями, искусством и фактурными предметами. Сейчас мы находимся в кухне-гостиной. Высота потолка в итоге здесь получилась 2,75. Во всей квартире на поверхностях стен мы использовали краску, и на полу у нас находится кварц-винил с фактурой и раскладкой елочкой. Планировка квартиры началась с кухни. Изначально мы выбрали фасады, которые хотим использовать, и уже потом к этим фасадам подбирали цвет стен, делая различные выкрасы. Мы хотели, чтобы кухня сливалась со стенами и опять же не привлекала к себе внимания. Кухню мы сделали высокую, под потолок, и выстроили под нее нишу с обеих сторон, чтобы она аккуратно вписалась и не выделялась большим объемом. Кухня сделана угловой, но этот угол мы задействовали под встроенную технику. Здесь располагается холодильник и зона для готовки, духовка и СВЧ-печь. Отдельно заказчик просил предусмотреть место для хранения бутылок вина, книг и, возможно, какого-то декора. Поэтому здесь встроен такой небольшой узкий шкаф, который по глубине как раз помещает бутылку вина. Кухня получилась компактная, но вместительная и очень функциональная. Угол этой кухни мы задействовали под вот такую нишу, в которой разместится кофемашина и тостер. Здесь у нас компактная мойка в таком же цвете, как столешница, и компактная варочная поверхность. Поскольку заказчик живет один, ему будет достаточно двух комфорок. Поскольку варочная поверхность довольно близко располагается к стене, вот эту стену мы не просто окрасили, а закрыли специальной панелью в цвет наших стен. В этой кухне мы использовали вот такую интересную столешницу под цвет черного мрамора. Это материал, который называется компакт-плита. Чем он интересен? Раньше встроить мойку под столешницу было возможно только если это натуральный или искусственный камень. Сейчас вот эта компакт-плита полностью устойчива к влаге, поэтому встроить мойку под нее тоже можно. И она имеет вот такой вот очень тонкий торец. Фартук мы использовали из этой же компакт-плиты. Его можно поставить прямо на плиту, опять же без использования бортика, что создает более лаконичный и аккуратный вид. Смесители, как и мойка, в цвет столешницы. Это смеситель на 2 излива. Он предусматривает проточную воду и фильтр. И здесь интересный момент. Мы сразу встроили вот этот вот дозатор для моющего средства, чтобы вокруг было аккуратно и не захламлялось лишними бутылками. И здесь есть еще кнопка для измельчителя отходов. На кухне мы не использовали ручки. Это один из моих любимых приемов и, в принципе, прием всех дизайнеров, чтобы уменьшить визуальный шум. Здесь на фасадах у нас располагается интегрированная встроенная ручка наверху и внизу. Под мойкой располагается измельчитель отходов. Здесь посудомоечная машина на 45 и полно встроенная вытяжка, которую мы не видим, но она выполняет свою функцию. На этой кухне получилось разместить много хранения. За вот этим общим фасадом скрываются 3 выдвижных ящика. Ящик для ложек-вилок, ящик для посуды и бакалеи. Здесь располагается сушка, она большая, вместительная, на 60. И вот за этим фасадом располагается угловой шкаф, который ходит внутрь. Сюда можно хранить технику, которая используется редко. С этой стороны у нас получился выдвижной ящик внизу и большое хранение над микроволновкой.
Цоколь кухни мы выполнили в акцентном черном цвете, чтобы поддержать нашу столешницу и технику. Но при этом интегрированные ручки мы не стали делать черными, чтобы они сильно не выделялись и не привлекали к себе дополнительного внимания. Столовая зона находится напротив кухни, она тоже компактная. Сейчас она рассчитана на 2 человек. Если к заказчику придут гости, можно подставить дополнительные стулья или табуретки. Стол акцентного черного цвета, он из дерева. Рядом с ним находятся 2 интересных стула. Это полукресло и стул с яркой сидушкой. Над столом мы предусмотрели светильники, чтобы вечером можно было убрать верхний свет и оставить только подсветку стола. Мы находимся в нашей гостиной зоне. Здесь располагается диван. Он компактный, но очень удобный и вместительный. Даже компактный диван имеет достаточно большие габариты, поэтому, чтобы он не выглядел громоздко, мы выбрали обивку тоже в цвет стен. Эта обивка антивандальная, она легко моется, поэтому расположение рядом с кухней нас не смущает. Диван раскладывается, и если к моему заказчику приедут гости или родственники, захотят остаться, то они могут комфортно расположиться здесь. Кроме использования подушек классической формы, мы поместили сюда вот такую интересную круглую подушку из Divan.ru. В зоне дивана предусмотрено вечернее освещение, когда можно выключить верхний свет и включить только бра. Бра акцентного цвета красиво выделяются на нашей бежевой стене. Сделать диванную зону более выразительной и интересной нам помогла картина Алексея Дмитриева. Она придала акцент и характер этой зоне. На картине изображен опричник с 2 волками. Чтобы смягчить диванную зону, сделать ее более уютный, на полу мы расположили интересный мягкий ковер. Этот ковер собирает в себе все цвета нашего интерьера. Рядом с диваном мы расположили компактный круглый столик интересной графичной формы. Окна мы оставляли от застройщика, но сделали интересную для них раму, подоконники, которые переходят в откосы. Это МДФ подоконники в шпоне. Радиатор от застройщика мы заменили и выбрали такую интересную модель трубчатого радиатора. Шторы мы подобрали в цвет стен, чтобы они не давали лишнего акцента, и они располагаются на скрытом карнизе в нише. Напротив дивана располагается зона камина с телевизором. Эта зона выполнена из керамогранита под серый мрамор, который сочетается с мрамором на кухонной столешнице. Здесь мы сделали специальную нишу для телевизора, чтобы он не выделялся и сильно не забирал на себя внимание. А внизу располагается биокамин. Этот камин имеет настоящее пламя и огонь и работает от биотоплива. ТВ-тумбу мы выполнили заподлицо с каминной зоной и подобрали серые фасады, чтобы она тоже на себя не привлекала внимания. Ниша под телевизор имеет в себе и защитную функцию, чтобы пламя не передавало свой жар на телевизор. Зону камина мы смягчили таким выраженным декором с интересной фактурой глина и необработанного дерева. И дополнили это высоким бетонным кашпо с растением. В кухне-гостиной предусмотрены несколько сценариев освещения. Отдельное освещение потолочное для кухни, отдельное потолочное освещение для гостиной зоны, встроенная подсветка рабочей поверхности кухни, подсветка для столовой зоны и вечернее освещение для дивана бра. Это наша прихожая, она 4 квадратных метра, очень удачно располагается прямо напротив окна, поэтому сюда доходит естественный свет. Прихожая вытянутая, здесь мы спроектировали встроенный шкаф с зонами для хранения. С этой стороны располагается хозяйственный блок, высокий, куда можно поместить стремянку, швабры, складные стулья или другие хозяйственные принадлежности. С этой стороны расположены полки и спрятаны коммуникации. Внизу это краны для отопления и сверху счетчики. Центральная секция предусмотрена для повседневной одежды. И внизу расположился пуфик, чтобы удобно можно было присесть и одеть обувь. Пуфик мы тоже подобрали в цвет дивана из той же коллекции, что и сам диван, чтобы все это создавало единую композицию. Поскольку на полу у нас расположен кварц-винил, то мы смогли его подвести и непосредственно к входной зоне и не бояться его испортить. Это нам дало ощущение пространства, более большой площади из-за того, что мы не дробили пол на плитку. Стены, как и во всей квартире, покрашены. Цвет, который мы подбирали, в цвет фасадов. Плинтуса от компании Софья, и нам очень повезло, что этот цвет является базовым, и он в точности совпал с нашим цветом стен. Двери в этой квартире мы сделали нестандартной высоты 2,30.
От застройщика входная дверь была высотой 2,10. Мы ее оставили, заменив только непосредственно саму дверь, тоже подбирая ее под цвет стен. А вот остальные межкомнатные двери мы сделали высокие, что придает особый статус квартире и вытягивает пространство. Дверь в санузел скрытого монтажа в черной металлической раме и очень приятным тач-эффектом на ручке. Многие элементы в этой квартире мы сделали в черном цвете, но выключатели специально подобрали такого интересного глубокого графитового цвета, чтобы квартира смотрелась более интересно и глубоко. Если бы мы поставили черные выключатели, это бы выглядело более плоско. В прихожей тоже предусмотрено несколько сценариев освещения. Это общий потолочный свет, встроенная в потолок подсветка диодная, которая дает вечерний свет. Есть отдельная подсветка зоны прихожей, где хранится одежда, и вот такое вечернее бра. Это бра хозяин квартиры забрал из прошлого жилья, потому что оно было ему очень важно как память. Здесь наша спальня. Она около 11 квадратных метров. И гардеробная. Еще 3 квадратных метра. Спальня выполнена в тех же материалах, что и общая зона. Это стены под покраску и кварц-винил на полу. Напротив кровати располагается стеллаж, который я спроектировала по нескольким причинам. Это зона хранения, зона декора. Но самая главная причина, по которой он нам был нужен, это спрятать телевизор. Телевизор довольно большой и объемный. Чтобы он не смотрелся громоздко и одиноко на этой стене, мы его вписали в такую композицию. В верхних секциях стеллажа предусмотрены большие ячейки для того, чтобы туда можно было разместить какое-то искусство или высокий декор. Одним из пожеланий заказчика было разместить большую кровать. Эта кровать размером матраса 180, а сама кровать 2 метра. Кровать мы выбирали минималистичную, чтобы на ней не было лишних деталей. Но в этом случае нам нужно было использовать разные фактуры, чтобы интерьер смотрелся интересно и глубоко. С этой задачей нам помогла справиться вот эта мягкая подушка от Divan.ru. Около кровати предусмотрены тумбочки, но они подвесные, чтобы сэкономить место и визуально казаться, опять же, легче. Эти тумбочки мы изготавливали на заказ. Особенным декоративным элементом является скульптура Алексея Дмитриева. Это бюст творческой личности Макса Ломака. Зону за кроватью мы задекорировали 3D-панелями. Они помогают нам создать иллюзию объема и добавить фактуру. Над каждой тумбочкой предусмотрены розетки, выключатели и интернет-розетка. Рядом с кроватью всегда хочется разместить какое-то место, куда можно было бы складывать одежду перед сном. Поскольку здесь площадь не очень большая и поместить сюда кресло или стул мы не могли, я поставила такую минималистичную табуретку. В этой комнате панорамное остекление, но от застройщика здесь был предусмотрен напольный радиатор, что нас не устраивало, потому что он переграждал красивый вид. Мы его заменили на внутрипольный конвектор с решеткой. При проектировании спальни нам удалось выделить место для отдельной гардеробной. Это тоже было условием заказчика. Он хотел иметь отдельное помещение для хранения вещей. Проход в гардеробную мы выполнили высокий и закрыли его сдвижной дверью. Что важно, что эта дверь расположена на роликах, но при этом они скрыты и не имеют направляющую, потому что направляющая бы визуально утяжеляла нам пространство и создавала визуальный шум. Мы хотели избавиться от лишних деталей. Мы хотели, чтобы эта дверь выглядела легко, но при этом эффектно, потому что вот эта стена оставалась пустой. И нужно ее было дополнительно задекорировать. Гардеробная получилась очень вместительная. Шкафы здесь расположены до потолка, мы их делали на заказ. И важным элементом, который нам удалось предусмотреть, это выдвижная гладильная доска, которая сразу располагается на месте, не нужно ее доставать, складывать, раскладывать, она встроена в шкафы. Шкафы имеют в себе дополнительную подсветку, чтобы можно было в глубине спокойно видеть все вещи, которые там располагаются. В этой комнате предусмотрено несколько сценариев освещения. Это потолочный верхний свет общий, свет вечерний в виде вот таких акцентных бра с золотом и функциональный свет, это гибкие бра непосредственно над кроватью, чтобы удобно было их направлять, когда читаешь в кровати. Лоджия имеет красивый вид на реку, и здесь мы предусмотрели вот такой лежак, чтобы можно было наслаждаться природой. Рядом расположили небольшой кофейный столик и декоративное растение. Площадь лоджии небольшая, поэтому мы не стали ее загружать мебелью. Это помещение имеет иную отделку, чем остальная квартира. Здесь мы использовали те материалы, которые использовали в санузле. На полу
располагается керамогранит под дерево. Его цвет мы подбирали под цвет кварц-винила в спальне. Поскольку спальня имеет панорамное остекление, то пол лоджии хорошо просматривается, и важно было, чтобы он совпадал по цвету с полом спальни. На стенах отделка из керамогранита серого. Этот керамогранит мы использовали и в санузле, и в каминной зоне, и в фартуке на кухне. И остальные стены отделали декоративной штукатуркой. Важно, что эта штукатурка именно фасадная, потому что помещение не утеплено, и чтобы избежать ее порчи в дальнейшем, мы использовали фасадную штукатурку с мраморной крошкой. Единственный момент, который нас расстраивает, это наличие кондиционерного блока. К сожалению, застройщиком не была предусмотрена корзина, куда мы можем разместить кондиционерный блок, и нам пришлось его поднять под потолок, потому что если бы мы его оставили внизу, он бы съел и так драгоценное пространство. Это наш санузел, он около 4 квадратных метров. В нем мы использовали отделку под натуральные материалы. Это светлый белый керамогранит под мрамор, серый керамогранит, который мы использовали в остальной части квартиры, и фасады под дерево. С обеих сторон скрывается система хранения. С одной стороны это большой пенал, в котором скрывается стирально-сушильная машина. С другой стороны, над инсталляцией располагается вместительный хозяйственный шкаф. Фасады этих шкафов выполнены из влагостойкого материала клиф, поэтому их можно использовать в санузлах, они не боятся влаги. Фурнитуру для санузла мы выбрали в черном матовом цвете. Это гигиенический душ, кнопка для инсталляции и такой компактный, очень красивый, элегантный электрический полотенцесушитель. Это наша душевая, которую мы сформировали, выстроив перегородку. Она имеет размеры 120 на 80, и вот эту стеклянную перегородку мы делали тоже на заказ, потому что она достаточно высокая, нестандартного размера. Фурнитура и сантехника здесь тоже в матовом черном цвете, и предусмотрели вот такие полочки для хранения косметических средств. Зеркало у нас разместилось в нише, которая сформировалась из-за короба с одной стороны и душевой кабины. Зеркало мы выбрали большое, которое располагается на всю ширину. Оно придает воздуха и добавляет пространства. Тумбу мы выбрали широкую, с фасадами под деревом. Интересно, что раковина этой тумбы имеет матовую керамику. На ней не видны разводы, которые остаются от воды. Сантехнику мы здесь подобрали тоже черного цвета. Это сантехнический короб, в котором располагаются коммуникации и скрытый лючок. Здесь нам удалось разместить не только гребенки, но еще и проточный водонагреватель. Здесь располагается клавиша, которая включает принудительную вентиляцию. Мы подобрали прибор с красивым стеклянным фасадом. Здесь несколько сценариев освещения. Это верхний потолочный свет, вечерний свет, подсветка над зеркалом, который можно включать вечером или ночью, чтобы не будить себя, а использовать локальную подсветку. И свет вокруг зеркала, который подсвечивает только лицо. Наш бежевый интерьер получился совсем не классическим и не банальным. С помощью ярких и акцентных деталей искусства мы обогатили его и сделали индивидуальным. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте их в комментариях. Я постараюсь на все ответить. Подписывайтесь на канал Divan.ru, подписывайтесь на меня и надеюсь, до новых встреч!